Да, я поняла. Я тоже люблю командовать. Застынь! Мне все ясно. Я тоже люблю командовать. Замри! Солдаты вступают в бой. Я никогда не опаздываю. Заморожу. Метель поглотит тебя. Пусть придет зима. Чувствуешь могильный холод? Да, я поняла. Заморожу. У нас впереди вечность. Застынь. Я никогда не опаздываю. Заморожу. Метель поглотит тебя. И я тоже люблю командовать. Замри. У нас впереди вечность. Первая кровь. Рубеж защищен. Пусть придет зима. Заморожу. Я никогда не опаздываю. Чувствуешь могильный холод? Да, я поняла. Мне все ясно. Метель поглотит тебя. Замри. Да, я поняла. Я тоже люблю командовать. Пусть придет зима. Что, холодно? У нас впереди вечность. Я никогда не опаздываю. Застынь! Метель поглотит тебя. Замри! Мне все ясно. Что, холодно? Пусть придет зима. Я никогда не опаздываю. Застынь!
Остынь! Да, я поняла. Чувствуешь могильный холод? У нас впереди вечность. Замри! Я никогда не опаздываю. Цель поглотит тебя. Мне все ясно. Чувствуешь могильный холод? Я никогда не опаздываю. Остынь! Да, я поняла. Замри! Я никогда не опаздываю. Что, холодно? Пусть придет зима. Мне все ясно. Череда побед. Чувствуешь могильный холод? Враг, друг, не ваш. Лед сам разберется. Заморозь. Мастерство боя. Череда побед. Метель поглотит. Двойной Да, я удар. поняла. Напарник. Мне все ясно. Я тоже люблю командовать. Пусть придет. Чувствуешь могильный холод? Лед прекрасен и опасен. У нас вечность. Метель поглотит тебя. Остынь. Ты даже не Череда почувствуешь боль. Да, я понимаю. Незаменимый. Лед сам разберется. Чувствуешь могильный холод? Пусть придет зима. Побед. Незаменимый боец. Мне все ясно. Метель поглотит тебя.
повержен. У нас впереди вечность. Пусть придет зима. Лед прекрасен и опасен. Я никогда не опаздываю. Мне все ясно. Враг друг не важен. Лед сам Незаменимый боец. мечта всегда возвращается. Похолодало? Вам не кажется? Да, я поняла. Пусть придет зима. Чувствуешь могильный холод? У нас впереди вечность. Холод может длиться вечно. Давай привет, вечность. Погоня. Стынь. Череда Мне все побед. ясно. Мастерский контроль. Я тоже люблю командовать. Метель поглотит тебя. Я никогда не опаздываю. Заморожу. Я тоже люблю командовать. У нас впереди вечность. Мне все ясно. Что, холодно? Ты даже не почувствуешь боли. Застынь. Да поглотит тебя вечная мерзлота. У Череда нас впереди побед. вечность. Напарник. Незаменимый боец. Двойной удар. Напарник. Череда побед. Я никогда не опаздывал. Чувствуешь могильный холод? Первый У штурм. нас впереди вечность. Пусть придет зима. И я тоже люблю командовать. Я никогда не опаздываю. Да, я понимаю. Застынь. Мне кажется, что, холодно?
победы. Незаменимый боец. Двойной удар. Череда побед. Объятия смерти холодны, а потому так. Да, я враг, друг, неважно. Лед сам разберется. Мастерство боя. Заморожу. У нас впереди вечность. Замри! Я никогда не опаздываю. У нас впереди вечность. Лед прекрасен. Застынь. Мне все ясно. Торжество зверя. Череда побед. Похолодало? Вам не кажется? Я тоже люблю командовать. Правда, не важно. Лед сам разберется. Монстр повержен. Что, холодно? Да, я понимаю. Застынь. Придет зима. Я тоже люблю командовать. Что, холодно? Я никогда. Лед прекрасен. Чувствуешь могильный холод? Я тоже люблю командовать. Холод может длиться вечно. Метель поглотит тебя. Заморожу. У нас впереди вечность. Пусть придет зима. Брат, друг, неважно. Лед сам разберется. Метель поглотит тебя. Замри. Я тоже люблю команду. Пусть придет зима. Череда побед. Чувствуешь могильный холод? За это перебьет. Двойной удар. Напарник.
Череда побед. Объятия смерти холодны, а потому так. Я никогда не опаздываю. Теперь согласитесь, ты даже не почувствуешь боль. Передавай привет. Погоня. Маг всегда защищается. Череда побед. Рубеж защищен. Напарник. Незаменимый боец. Череда побед. Двойной удар. Командный игрок. Похолодало, вам не кажется? Да, я поняла. Впереди вечность. Метель поглотит. Мне все ясно. Череда побед. Незаменимый Я боец. тоже люблю. Пусть придется. Что, холодно? Мастерский контроль. У нас впереди вечность. Метель. Лед прекрасен. Мастерский контроль. Побед. Я тоже Напарник. люблю командовать. Незаменимый боец. Череда побед. Незаменимый. Впереди вечность. Мастерский штурм. Победа.